Офигеть! Вот это да, Ярик тоже проснулся, да? Ага. Офигеть, ребята, мы в открытом море. Короче, мы с Яриком летели на море, да? На море. Иди сюда, стой, куда ты влез? Стой, куда? Стой, а вдруг оттуда упасть можно? Залазь сюда, сюда. Мы летели на море, да? Угу. И у нас разбился самолет, он просто полетел и прямо в воду, да? Да, И мы были вот здесь вот на кровати, отдыхали, и вот что произошло, вон там вода. И вот наши и вот какие-то вещи. Кстати, стой, подожди, Ярик. Там по новостям показывали то, что сегодня вечером будет зомби, да? А мы вылетели в 5 часов утра, и сейчас утро. Ярик, ты куда? О, Ярик вышку нашел, офигеть. Это вышка. Тут пила, офигеть, на пилу. Это, наверное, от зомби специально. И вот тут машинки, игрушки. О, я смотри, планшет нашел. О, Тут можно с помощью него будет на вышку, когда мы придем. Вон там, вот видите, какая большая вышка, вон там. Или вот тут можно, наверное. Вот, можно будет как-то вызвать вертолет, да, Ярик? Так, ладно, пока мы его положим вот сюда. Теперь, ребята, о, вода. Так, тихо, нужно взять. Мокрая. Давай, Ярик, это тебе тоже, на. Бери. О, пистолет. Достал. Офигеть, какой нерв. Нерв, да, мокрый вообще. Блин, ладно, сюда положим. Так, ребята, вон телефон, нужно до него доплыть как-нибудь. Все, доплыл. Не, все нормально. Вот, телефон достал. Тоже можно будет как-то им позвонить вертолету, да? это мой телефон. Это Ярик телефон. Да. Ребята, посмотрите, там есть какой-то фиолетовая штука. Ладно, потом доберем. И, кстати, давайте заберемся посмотреть на вышку. Ярик, отойди, давай заберусь. Посмотрю там. Вдруг я что-то там увижу с этой вышки. Так. О, ребята, посмотрите, там что-то синее. Это похоже на лодку. Ребята, это катер, лодка. Или что? Ребята, мы обязательно до него сегодня доберемся, да, Ярик? Ребята, сейчас я попытаюсь доплыть до вот этой каски, забрать ее Ярику и забрать вон тот бинокль. И вот это тоже Ярику. И там аптечка. Но для начала нужно сплавать с лодкой. Ярик, давай, я один плыву или ты со мной? С тобой. Давай, поплыли тогда. И ныряем. Ярик, я возле лодка. Давай, я сажусь на нее. Давай, я сажусь. Давай, садись ко мне. Ярик, давай, садись. Ярик сел ко мне, он сзади, ребята. Я еду. Я везу Ярика на лодке. Нет, Ярик. Быстрее, давай. Я сейчас плыву домой, спасу тебя. Вот тут аптечка. Берем аптечку, ребята. Ярик тонет. На аптечку, Ярик. Быстрее прикладывай ее. К ноге. Быстрее. Все, давай руку. Давай, плыви, Ярик. Плыви, давай. Все. Вот эта аптечка-то самая. Вот, ложим ее. Кстати, вот тут наши ресурсы, да, Ярик? Нет, не нападает, Ярик. Еще утро. Какие монстры? У нас теперь есть лодка, ребята. Мы ее сюда будем ставить. Вот такая лодка. Ярик, короче, для начала нужно взять вон ту броню. Давай ты поплывешь, короче, и возьмешь еще вон тот телефон и эти два бинокля. И еще поплывешь за вот тем ножиком. И потом мы будем убивать монстров. Давай, плыви. Давай, бери. Давай. На лодку садись. Давай. Вот этот, я дотянулся. Давай, вот этот ножик. Давай, и еще вон сзади вот этот вот. Да, давай, бери. Все, взял. Давай. Все, Ярик, паркуй лодку. Вот сюда, быстрее. Вот сюда плыви, вот сюда. Все, ты можешь спускаться. Все, давай. Все. Вот, ребята, мы что добыли. Так что... ты забыл, сейчас попробую. Затянулся. Так, все. Это я себе одеваю, смотри. Уже скоро будет ночь, да, Ярик? Уже реально скоро ночь, уже 5 часов вечера уже, да.
короче, на бинокль ты будешь смотрящим. Ярик, куда ты спать лег? Ярик. Так, ладно. Мы берем, короче, вот это, планшет, чтобы взламывать, как вы знаете, звонить. И, короче, бинокль. Ночь наступает. Ребята, наступила реально ночь. О, все, я проснулся, слышу звуки монстров. Ярик, монстры, вон, монстры, там, быстрей, нужно в них стрелять, быстрей, я беру. Давай, я быстрей, я заряжаю пистолет. Ребята, наш домик, он упал, ребята, сюда граната прилетела, зомби кинул гранату. Быстрее, Ярик, быстрее, на меч, быстрее. Давай, бей. Быстрее, я беру, самое главное, мой шлем. Быстрее одевай. Нужно одевать. Все, берем. Быстрее, куда ты? На лодку садись. Я проплыву. Давай, я беру с собой еще телефон и меч. Давай, пошли. Я доплыл сюда. Это реально вышка. Ребята, давай взламывать. Ярик, быстрее, стреливайся, быстрее. На, убивай. Быстрее, я взламываю. Включаем. Так, куда? Вот сюда, звоним. Так, звоним, короче, все. Берем, взламываем, подключаем. Звоним. Гори. Алло, вертолет, прилетай. А я вертолет прилетай. О, ребята, вот лестница появилась. Быстрее, Ярик, залазим на вертолет. Все, ребята, мы уже сидим на вертолете. Мы сегодня спасите зомби. И когда он взорвался вертолет, говори всем пока. Всем пока. Всем пока, мы летим домой.